Да. А расскажи о себе, чем ты занимаешься? Я залипаю в собаку. Нет, ты учишься? Нет, я уже умею. А, значит, ты работаешь, наверное. Наверное, я знаю. А ты прикольный. Наверное, я знаю. Ты мне нравишься. Ты мне тоже. Куда поедем? К тебе, ко мне? А у тебя есть мебель? Да-да. Тогда к тебе.